Так, ребятки, привет опять. Я продолжаю вторую часть снимать. И да, в этом видео я, наверное, посвящу его камину. Вернее, я не знаю, может быть, это будет одной из тем этого видео. В общем, мы делаем камин, такой декоративный камин, вот, не могла придумать слово. Здесь у нас это зал, как вы понимаете, потому что здесь у меня вот гардеробная. То видео, я вижу, многим понравилось. Были кое-какие вопросы насчет гардеробной тоже. Еще она, ну, то есть дальше она не продвинулась, она также осталась, как вот в каком состоянии я вам ее показала уже. И здесь у нас будет мебель под телевизор и решили сделать камин. Думали, выбирали камин, хотела сделать один, который вот мне нравится, но он очень-очень дорогой. Я его нашла в одном месте почему-то в Греции. То есть он стоит от 3 до 3,5, 4, то есть и выше, да, такие цены, 1000 евро. Просто это дорого очень. Вот, и решали сделать камин, который как со светом, где вот идут как на камнях такой свет, то есть я вставлю фотографию, если вы не совсем понимаете, я не знаю просто, как он точно называется. И в итоге потом нашли другой, я нашла другую идею, то есть тоже он у нас будет электрический, но там уже будут как дрова. То есть смотрите, вот сейчас там коробка стоит, я вам тоже вставлю фотографию, потому что когда примеряли этот камин, муж приходил, вот смотрела и сделал фотографию. Я поэтому как бы вживую не видела, получается. И как решили сделать? Тоже, опять же, из гипсокартона. То есть вот здесь камин сам, здесь будет идти такая длинная-длинная полка со шкафчиками выдвижными. То есть мы это на заказ все делаем. Из такого, из белого глянца будет, из дерева, по-моему, я не знаю, из чего это будет. В общем, белый глянец. Дальше вот такой ободок вокруг самого камина, то есть это из гипсокартона, здесь уголки все это тоже зашпаклюется, покрасится. И здесь вывели такую как полочку, потому что я все равно хочу сюда либо какую-то красивую вазу, либо картины какие-нибудь, либо, я не знаю, свечки, что-нибудь поставить. Но даже, вот знаете, на Новый год, на Рождество украшать красиво будет, классно будет смотреться. И вывели такой, как будто вот этот дымоход, или как он называется. В общем, такой небольшой выступ сделали, буквально сантиметров 10, по-моему, он, до самого потолка. То есть, чтобы смотрелся более-менее натурально. Вот так вот сейчас издалека покажу вам. Вот так вот это все. Тоже это все покрасится в белый, скорее всего. Сама мебель будет тоже белая. Я не хочу никакие шкафчики вот вешать на стену. Мне не нравится. То есть здесь вот под камином будет длинная, ну, столешница, или как назвать, вот сверху то, что идет на самой мебели. И здесь у меня вот 8 сантиметров отступ, ну, это такое же расстояние вот с той стены. И здесь будут выдвижные шкафы, такие выдвижные полки. Калимера. Кану видео. Έχω канале Кану видео. И вот сюда вывели розетки, то есть телевизор у меня будет стоять просто сверху. Так, у меня уже пришли тут рабочие, вторая партия пришла. И здесь что делали? Здесь сегодня вот приходили люди, мастера, которые делают нам вот всю мебель, которую мы на заказ делаем, то есть там встроенный шкаф в коридоры с зеркалами, кухню, которую нам будут делать, саму мебель вот в зал, ну не мебель, а вот эту полку, да. И вот здесь снимали размеры, разметку, все это, ну как, примерно сейчас пока ставили. И я объясняла, какую кухню я хочу. Я не знаю, у меня просто какое-то волнение вот насчет кухни. И здесь решила сделать на 70 сантиметров, то есть нестандартную, как по 60, столешница 70. Ну и из-за этого выдвигается тоже немного стена, чтобы она не было такого выступа. Так, на этом пока все. Сейчас я закончу и продолжим попозже. В этой комнате, в моем офисе, я говорила, что вот эту стену, вот этот выступ я хотела сделать, ну не я, муж предложил сделать из камня, то есть кирпичики или что-нибудь такое. И думали поставить здесь вот такой точечный свет. Здесь точечный свет не пойдет, потому что
здесь заложено, это как-то, ну, в общем, маленький отступ. То есть он сюда просто свет, ну, нельзя будет сделать. А сверху куда-то его выводить я не хочу над стеной. И давайте я покажу, какой камень мы выбрали. То есть я не хотела, чтобы был какой-то такой просто кирпичи, потому что они не совсем актуальны, наверное, уже сейчас. И вот такой нашли. То есть подходит под наш пол, в принципе, оттенки. Здесь вот встречаются даже такие более бежевые, более темные, серовато-белый. То есть вот такие плитки, они достаточно толстые, я думала, они потоньше, ну, как бы такие толстенькие. И, ну, то есть вот так вот это все выглядит. Мне кажется, будет классно смотреться, то есть такой, знаете, как... Не просто будет вот такая просто чистая стена, а будет такая, как фактурная. Сейчас сделаем выступ как раз-таки, который я сказала. То, что у меня кухня на 70 сантиметров будет выходить. А вот эта вот железка стоит, такая коричневая, это вот туда будем цеплять стеклянную дверь матовую. Специально для меня и для канала мне поставят сюда камин, чтобы мы посмотрели, как это выглядит, потому что я тоже-то этого не видела, только на фотографии. Да, камин мы выбрали электрический, потому что они есть электрические, они есть биокамины, или как я не знаю, ну здесь биологико, или как-то так называется. Мы взяли электрический, потому что сюда не надо заливать постоянно жидкость. Круто. Смотрите, как смотрится. То есть здесь вот такое ощущение, как будто здесь прям настоящие дрова лежат. И здесь будет стекло еще сверху идти, и будет такой эффект, как 3D. То есть вот так это все смотрится. Очень красиво. Мне нравится. То есть снизу, да, представляете, будет такой небольшой выступ, где вот мебель как раз-таки пойдет. Здесь прям как будто настоящие дрова. Вообще здорово смотрится, конечно. У этого камина есть пульт управления. Он даже немного будет обогревать комнату, так, слегка, но мне как бы это не суть была. Мне хотелось вот именно, чтобы создавал такой уют и, ну, декоративный, то есть чтобы был вид. Вот я даже сейчас издалека смотрю, и без стекла все равно есть такое ощущение, что вот оно как будто такое прям большое внутри, большой объем имеет. На самом деле здесь вот всего сантиметров, ну, 8, наверное. Вот эта вот сторона идет. Здорово. Вот как раз Анжела показывает в этой комнате. Камни эти как будут идти. Эй, don't break. Put in the corner. Вообще классно, мне кажется, прям под наш пол очень хорошо подходит. Fit here. А что fit? Классно. На пол вот этот камень. И он прям таким же цветом. Но сейчас желтым чуть-чуть отливает, потому что там солнце светит. То есть он такой серо-светлый.